Смотрите, что сейчас покажу. Встраиваемый увлажнитель. На самом деле это мега крутая история. Сейчас вообще общий тренд — это всю вот эту вот необходимую технику, там, знаете, увлажнители, очистители, колонки, все на свете как-то гармонично вписывать в интерьер. Но открою на самом деле вам секрет, что это не то чтобы увлажнитель, просто мне кажется, это его офигенная уникальная функция. А на самом деле это камин. Помните, я рассказывала вам про камины Shonfire? Так вот, это на самом деле первый камин с функцией увлажнения, но можно использовать его чисто как увлажнитель, можно его использовать как камин с функцией увлажнения, а можно использовать как просто камин. Причем это не максимум лаконичности, потому что максимум лаконичности выглядит вот так. Можно управлять с Алисой. Это тоже очень клево. Мне еще супер нравится, как набирается вода. Ну, например, в бутылку, что-то еще. Нажали кнопочку. 3 года стоит полка над камином, и все с ней прекрасно. Потому что этот камин не дает конденсата.